наши гости. Сегодня на центральном стадионе нашего района проводятся районные соревнования на кубок районной газеты «Життя Белокуратинщины» и посвящены предстоящему дню журналиста. На нем присутствует председатель районного совета Бондаренко Константин Иванович, заместитель председателя районного совета Косяченко Сергей Андреевич, народный депутат Украины седьмого созыва Гончаров Кирилл Васильевич. Исполняющий обязанности редактора газеты «Життя Белокуракинщины» Атрошка Алена Владимировна. Председатель областной федерации футбола Бездрук Виктор Алексеевич. Заместитель председателя областной федерации футбола Сушко Геннадий Николаевич. Помощник народного депутата Украина Курила Виталия Семеновича Леонова Алексея Александрович. В наших соревнованиях принимают участие сильнейшие команды коллективов физкультуры нашего района. Это команды села Несеретова, Агротон Тимошина, МТС Альянс, Днепро, Агриком, Лызинский и сельский совет и села Шаровки. А сейчас я слово предоставляю председателю районного совета Бондаренко Константину Ивановичу. Дорогие наши спортсмены, уважаемые зрители и все остальные участники торжества. Я всех вас от имени депутатского корпуса района поздравляю с праздником спорта, с праздником физкультуры, с праздником здоровья, с праздником молодости. Есть такая хорошая поговорка. новое это всегда забытые старые. И мы действительно проводим сейчас кубок на приз газеты «Життя Белокуракенщины» и вспоминая старые. Тогда еще я был молодой, и депутат рядом стоящий сам играл в футбол. Поэтому тогда было тоже игра. Играли на кубок газеты «Заповедь Ильича». Поэтому... Благодаря тому, что к нам появился новый редактор, инициативная, молодая, она сразу вспомнила, что надо возобновить хорошие, добрые традиции. Поэтому мы сегодня возобновляем с вами хорошую традицию и проводим соревнования на кубок газеты «Життя Белокуракинщины». Я желаю вам всем побед, желаю всем вам здоровья, хорошего настроения и чтобы дружба всегда соединяла всех нас. А сейчас соревнования на кубок газеты «Життя Белок Ракенщины» объявляется открытым. Внимание команды! Смирно! Налево! Равнение на флаг! Капитанам команд поднять флаг Украины! Наприклад. Слово предоставляється і сповняючій редактора газети Життя Білокураківщини Атрошка Альоні Володимировни. Шановні спортсмени, запрошені гості. Я вітаю вас на нашому спортивному святі. Хочу зазначити, що кубок районної газети був започаткований в 90-х роках, коли ще головним редактором був Коваль Микола Андрійович. Він проводився протягом трьох років та з певних причин був припинений. Тоді ще участь в ньому брало близько 60 команд. У фіналі ж було представляли 20 команд. З метою популяризації газети Життя Білокураківщини та на виконання програми підтримки. Вже через 20 років ми відроджуємо цю традицію та проводимо Кубок районної газети. Сподіваємося, що він стане традиційним щорічним. Тому, бажаю, чтобы сегодня, кто то есть из вас, цельных команд, выборов Кубок районной газеты. Спасибо. Слово предоставляется председателю Луганской областной федерации футбола Безрук Виктору Алексеевичу. Добрый, добрый день. Приятно видеть, когда футбол становится праздником и когда вот такие участники являются его основными э, людьми, которые, ради которых власть, держащие деньги и имущие, должны организовывать соревнования. Мне кажется, это главное. И когда вот мы видим на футболе, футбол это не только сама игра, это общение, это давно ну, друг друга не видели подключаться. И мне, честно говоря, порой ну, это бывает стыдно, что я так редко бываю у вас. Я надеюсь, что увидим что прекрасное отношение к футболу Белокуракина, хорошую организацию, я думаю, мы будем чаще встречаться. Ну и чтобы не быть просто говорить слова, нужно какой-то подарок подарить. Нет, пожалуйста, Это маленький сувенир, я хочу вручить от областной федерации футбола председателю федерации футбола Белокуракина Ивану Лавренко. Спасибо, спасибо. Ребята, с праздником, с праздником футбола. І трої сьогодні бразить такой. сі всього хто молос у народного депутата Курила Віталія. Добрий день. Дозвольте, дорогі друзі, привітати вас цим святом та передати привіт від народного депутата і поздоровлення Курила Віталія Семенича, журналіст журналістом бути треба мати не аби яке покликання, не аби який талант та вдачу. Ми любимо нашу районну газету і хочемо бачити її не тільки джерелом сьогоднішньої історії життя Білокуракінщини, а й прапором, що кличе впер... і веде вперед. Молодіжна зміна нашої районки впевнено взяла в руки цей прапор з рук досвідчених майстрів журналістики. Хочеться привітати і молодих журналістів, і тих, хто. Довгі роки, низ на плечах, долю нашей районки. Здоровья всем, творчего горинья, миру та злагоди Примите поздравления с возрождением Кубка на приз нашей районной газеты. Это действительно был праздник. В то время, когда проводился на кубок э -э, футбол, и вот присутствует хорошо здесь мой друг Саша Дрона. Он помнит, что в этот финал на кубок газеты всегда побеждала обычно не та команда, которая была лидером. Вот действительно была борьба. И я желаю, чтобы сегодня побед... действительно была футбольная борьба и победил сильнейший. Но и какой-то чтобы был интерес, я передаю Николаю Николаем. Я жюри передаю 500 гривен за самый быстрый гол. Вот в любом матче, в первом, во втором, третьем, судьи засекают, кто забьет самый... Ну только не договор, а то у нас два кума договорились на первой минуте. В первом матче кто забивает, и тот, кто забил, получает приз 500 гривен. Я передаю. Поэтому всех с праздником, возрождением, и пусть победит сильнейший. Слово предоставляється председателю Районної федерації футболу Лавренко Івану Сергійовичу. Уважаємо спортсмени, я, звісно, почав свою роботу ще при Хрущову і Брежнєву, а тоді всі документи і виступлення писали на бумазі. Так що і я за 43 роки в федерації, федерації футболу вже в голові попіл висипається, так я читать буду. Шановні спортсмени, представники команд, болільники цього красивого виду спорту. Сьогодні у нас велике футбольне свято це розіграш головного призу газети Життя Білокуракищини. Це знаменна подія в нашому краї. Я не буду говорити цифрами чи хвактами, а просто всі знають, що наш район спортивний. Нагадаю, що в далекі роки цей приз чи кубок розігрувався, та з різних причин усе, як кажуть, потухло. Це несправедливо, адже районка, наш друг, порадник, вчитель. Так відродимо ці цікаві змагання. Саме красивою грою, технічною і коректною. Покажемо свою любов до футболу і газети. А судді, хай в свою чергу, продемонструють чесне і об'єктивне суддівство на наших полях змагань. Свою коротеньку промову хочу завершити у віршованій хворі. Радій, Білокуракінщина рідна, любіть футбол до самого кінця. Хай м'яч літає нині, мов ракета, та звеселяє наші душі і серця. Хай будуть кутові пенальті і дев'ятки. футбольне свято це також сюрприз. Хай знають всі редактор від газети. Вручати буде переможцям приз. Бажаю всім смістовно відпочити. А коли треба, той кричати гол. Адже усі ми любимо змагання та дорогий для нас усім футбол. А ще хочу сказати, тепер скажу про футбол. Це широка тема. Тож про нього говорити потрібно окремо. Я відверто скажу вам: футбол любить гроші, ось тоді і результати від нього хороші. А щоб сильною була уся федерація, треба мати допомогу від адміністрації. Та й самим потрібно грати, як вчитель Кривуля. Ось тоді й кубки будуть, а не свист та дулі. Менше пийте та куріть, бережіть фігуру. Піднімайте у районі фізичну культуру. Тренуйтесь регулярно і вас ждуть рекорди. Бо болільники не люблять, коли п'яні морди. Не лінуйтесь, слава прийде, так сказав Єрьовенко. Залишаю, залишаю завжди з вами. Я Іван Лавренко. Уважаємо, футболісти команди, значить, сталося вже розыгрыша кубка газеты «Життя Белокуракинщины». Команды распределены на две подгруппы. Значит, первая подгруппа не шире, МТС «Альянс Шаровка» играет на стадионе здоровья. Команды Днепро, Агриком, Лызинский совет и Агротон играют на квартале мира. Значит, команды играют по круговой системе по 20 минут. Полуфинал и финал проводятся на стадионе. Игра за третье место и игра за первое место. Выходят две команды. Первые, что заняли в подгруппах, играют за первое место. Команды, что заняли вторые места, играют за третье место. Ну а полуфинал, в финал можем добавить времени. Давайте на месте уже потом определим.